Кашель и сопли – это серьезно. Их без науки лечить невозможно. Кашляет, плачет тоской человек. Бесперспективен его слабый век. Кашель и сопли – это надолго. Пересыхает родимая Волга, и Амазонка мелеет моя, в трубах ослабнет напора струя. Кашель и сопли отдавят нам пятки, и бесполезно бежать без оглядки, и смысла нету Обаму ругать. Время науке пришло помогать. Кашель и сопли предельно серьезно, и хорошо бы, чтоб было не поздно. Он экономику мира трясет, они плодородные земли затопят. Банки теряют от этого все. Люди на пенсии вряд ли накопят. Он экономику мира трясет, они плодородные земли затопят. Банки теряют от этого все. Люди на пенсии вряд ли накопят. Кашель и сопли – это серьезно. Их без науки лечить невозможно.